6 апреля 2015 года на оперативно-координационный центр поступило сообщение о возгорании по адресу город Одесса, улица Жюлию Кюри, 52-Б. На территории гаражного кооператива произошло возгорание двух гаражей. По прибытию пожарно-спасательных подразделений было установлено, что произошло возгорание. Спасатели не знали, с чем столкнуться при эвакуации транспортных средств, а также подаче огнетушащих средств. Произошли два взрыва газовых баллона. Общее количество баллонов, которые впоследствии были эвакуированы, составило 6 штук. Три баллона с углекислотой, также семь канистр с бензином. К сожалению, в результате взрыва пострадали сотрудники пожарно-спасательного подразделения, которые также с различными степенями тяжести были госпитализированы. В настоящий момент пожар ликвидирован на площади 40 метров квадратных. Общее количество подразделений, которое было задействовано, три единицы, основной и одна единица специальной пожарной техники. Причины возгорания а также убыток оперативно-следственными мероприятиями в настоящий момент устанавливается семь сотрудников пятой пожарно-спасательной части начальник управления реагирования на чрезвычайные ситуации Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович остатки одного из разорвавшихся баллонов газа в результате взрыва от которого пострадало семеро человек пожарно-спасательного подразделения. И естественно с последующим возгоранием газовоздушной воздушной смеси в определенном. Да ваши пожарники тушили, получается, ну огонь доставал вот почти до вот этой вот машины и его откинула в сторону. Мальчика откинула от того, чтобы бахнул взрыв, был сильный его откинула в сторону. Новоселов Алексей Георгиевич пострадал. Ну и вашим ребятам, которые тушили пожар. Это на глазах я видела, как его откинуло лицо. Фиолетовые волдыри, волосы оранжевые стали все худаше.